Появившийся почти 40 лет назад термин галотерапия опроверг слова из песни Вячеслава Добрынина «Не сыпь мне соль на рану». Оказалось, что при правильном применении соль может быть очень даже полезна как для взрослых, так и для детей. До 2 лет мы принимаем своих посетителей только по направлению врача-лор-врача, либо врача-педиатра участкового. С 2 до 7 лет у нас ребенок посещает обязательно пещеру вместе с родителями, с мамой или с папой, или с бабушкой бесплатно. То есть мама покупает для себя абонемент и водит с собой ребенка. Галотерапия особенно эффективна в профилактике и лечении заболеваний органов дыхания. Однако помимо этого у метода есть еще множество других лечебных свойств. Например, сеансы галотерапии позволят успокоить вашу нервную систему и вернуть вам крепкий и здоровый сон. Сеанс по времени длится 40 минут. Для профилактических целей рекомендуется посещать пещеру курсом. Это 10 сеансов раз в квартал, то есть 4 раза в год. Учеными доказано, что в 90% случаев галотерапия защищает детей от простудных заболеваний и гриппа на длительное время. Наталья Киселева вместе с дочерью Ульяной посетили вот уже 5-й сеанс. И несмотря на то, что малышке еще не исполнилось 2 года, мама решила позаботиться о здоровье дочери заранее. Я просто сама врач, поэтому понимаю смысл этих процедур. Поэтому я думаю, что каждый родитель, который старается укрепить иммунитет, постараться, чтобы ребенок менее болел, был менее болезненный, настроен на это. Нам скоро 2 года, поэтому мы решили пойти пораньше. Начав посещать соляные пещеры для профилактики заболеваний у своей дочери, Наталья признается, что и сама начала ощущать эффект. После 3-й процедуры такое чувство, как будто откашливается, что-то такое, как будто очищение дыхательных путей происходит. И кожу тоже заметно улучшение. Детей важно заинтересовать, чтобы они смогли высидеть все 40 минут в закрытой комнате. Для этого в соляных пещерах Соль Плюс есть игрушки и приятное детскому глазу оформление в стиле «Алиса в стране чудес». А вот взрослых все же больше привлекает расслабляющая музыка и 40 минут отдыха на благо своему здоровью. А иногда и 40 минут крепкого сна.